Здравствуйте. <laughs> так,

Дальше станция дальше станция inolle, Там стоит 3000 рублей. Третье. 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 Выливали Третье. Третье. на продовольствия. кроме продовольствия. через Россию. через Третье. что? Что материалы шли. лес рубляк идет, измерительные приборы, оптические приборы, пружины туда идут. значит, э, детонаторы, станции. детонаторы, пора. Я говорю, ну, перечень огромная, если поинтересует, у нас, в принципе, есть до выписки. приказе

согласование с командиром блокпоста и будет установленного завода цистерны, потому что он работает на территории Украины и отправляет наверное, на территорию Украины. Поэтому вот единственное, что надо вот. А все, что шло на оккупированную территорию, на оккупированную территории, установлено и Осталась большая ветка. Потому, Пожалуйста. Как живете? Все как, все как на Майдане было у нас. Здесь готовим пищу, делали стол, ну, здесь были палатки, здесь Сейчас на данный момент 48 человек. по, первому, звонку команды готовы выехать на допомогу. Если мы готовы, будем иметь любую ситуацию, любому вторжению, любому всему, и думаю, наша победа Потому что у нас много с нами вся Украина. Ведь не вся Украина, не частично Украина с нами. Звонят ребята, поступают звонки, группы, которые присоединяются, выезжают. Вот все другие люди, а на ротации, другие заезжают. То есть, процесс уже налаживается. Будем говорить, на тех редутах на двух процесс налажен. Мы только стоим, мы не Питание у нас или Пока небольшая проблема, но мы стараемся сейчас решить, как с помыльным ребятам покупаться, хотя бы раз в два дня надо ребятам принести. Хотя бы раз в неделю. Ну, образно. Говорит, ну, вопрос уже частично мы решили, но еще будем решать. Вот так, в принципе, нормально. Народный депутат, селяка нам напоминает. Делаем все то, чему вы нас учили. На форумах. Участвует народный депутат, депутаты во всех будем по первому замку то есть депутаты находятся и здесь дежурит депутат как бы ему очень с нами здесь находится один депутат. а титушек сюда везли тогда? Э, везли на бахнуть на бахнуть бахнут, я не был на, первых, два ряду И на первых два ряда ребята он были там везли титушек туда ну туда сюда амбройским тяжка танка он хочет проезжать ну, если даже он придет сюда мы готовы встретить вот, вот, его. вот с чаем с кофе ну, то есть как говорится с кайданками. Ну это уже как так поля. Как они поведутся? Да. Все зависит. То есть, работники полиции дежурят в машина круглые сутки. То есть у нас с ними проблем нет. Мы с ними общаемся, будем говорить так, разговариваем. То есть проблем нет. Они тоже ходят, иногда фотографируют, бывают. Мы не запрещаем. Это их работа. Ви спрашуєте, міхо, що ви да. інтереси. Пане, Существует... пане Міхо, дозвольте запитати. Да, так, виталь, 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 виталь. Це у вас хоче представник банди вінничан, які тут знаходяться. Бандит Вінничан. Ну, нас так, так прозвали, бандити. <соценно> Винд... <соценно> бандити <соценно> сидять при владі. <соценно> Вибачаю, я не Речі з тобою розмовляю. Е, пане так, Міхо, так, ви не пам'ятаєте, як ви завітали до вас вам передавали документи. Може повернути передавали документ. Будь ласка, підніміть її. І якщо ви з України, з українців, не забувайте, що банда, яка керує зараз країну, просто її знищує. вона, бігеться, на жаль, і будь ласка.